Первая кровь впиталась в черную землю. То, что создала Божья любовь, человек уподобил пеплу. Пролилась, траву оросив, а земля с дикою болью этот вкус впервые вкусив, отравилась невинною кровью. Каин кровь не заметил у ног, а цветы руки вытер печально. И не слышал, как кровь вопиет, как кричит в небеса отчаянно. К Богу Авеля кровь воззвала, и Господь поспешил заступиться. Но не ведала наша земля, сколько крови еще будет литься, сколько крови придется испить в годы войн и столетия спора. Как легко люди смогут убить, наступая на Божие Слово. Кровь отцов, матерей и детей, жертв насилия, денег и власти, жертв блуда и странных идей, жертв обмана, абортов и страсти. И заплакала тихо земля: «Посмотри, Боже, что здесь творится! Ты позволил унизить себя! Не пора ли тебе разозлиться? Может, их навсегда истребить? Не желают они измениться!» Но Господь отвечал: «Истребить? А быть может, к убийцам спуститься? Пусть недолго дадут мне пожить, но я все же хочу им открыться. Я хочу научить их любить, я хочу им помочь измениться». И святой сошел к палачам, в нищете и гонениях родился, ноги мыл человечеству сам, пред убийцами он преклонился. Но, услышав святые слова, человеческий ум возмутился, и прошла среди народа молва, что опаснее он, чем убийца. Вот над миром распяли Христа, вот на крест любовь пригвоздили, и впитала, рыдая земля, кровь святую, что люди пролили. Вот она, траву оросив, оросить смогла всю планету, и людские сердца убелив, обратила планету ко свету. Эта кровь и сегодня свежа, до сих пор совершает спасение, а тогда чудной крови Христа палачи не придали значения. Но с тех пор эта кровь не молчит, вопиет кровь Христа Назарея, день и ночь непрерывно кричит и для грешников просит прощения. И умолкла Авеля кровь, что возмездие вопрошала, ведь отныне Христова любовь все людские грехи покрывала. И сейчас для любого греха мой Господь раны вновь открывает, и пронзенная с неба рука своей кровью сердца омывает. О, покайся пред Ним, поспеши, жизнь с Ним настолько прекрасна. Человек, я прошу, не греши, кровь Иисуса не лей ты напрасно.